Вітаю глядачів парламентського телеканалу Рада, це програма власний погляд. Ми обговорюємо питання девальвації гривни. Гостем нашої студії є Андрій Золотухін, експерт з економічних питань. Пане Андрію, вітаю вас. Отже, власне, про які наслідки для економіки ми можемо говорити уже сьогодні у зв'язку із курсом долара, який ми маємо на сьогодні, ну, і безпосередньо євро. Ну, тот сплеск, який последние там, пару недель, там до 14, навіть выше 14, ходив курс на міжбанки, це. Это... на самом деле очень ситуативная вещь, и я все-таки надеюсь на то, что этот всплеск, он и останется всплеском, а не новым уровнем, на который вышла наша национальная валюта, потому что если посмотреть на то, что происходит на межбанке последние несколько месяцев, то объемы торгов очень сильно упали в сравнении с нормальными временами, которые были раньше, упали очень сильно в 5-10 в раз Объем торгов меньше сейчас на Межбанке, чем был раньше. Вследствие этого, поскольку очень маленькие объемы торгов, то и курс очень просто двигается в любую сторону. В данном случае он двигается в сторону девальвации. Но Нацбанк, я так понимаю, на сегодня очень существенно ограничен в инструментах который он может использовать для поддержания стабильности курса, потому что у нас появились новые обязательства, в том числе и перед МВФ с точки зрения поведения Нацбанка на валютном рынке. Поэтому вот вчера, например, Нацбанк встречался с банкирами, и они обсуждали ситуацию, которая сложилась на валютном рынке, и со стороны Нацбанка, и со стороны банков было одинаковое понимание того, что этот курс слишком большой, он не может таким оставаться. И в связи с этим нас банк сказал, что он будет больше административных мер использовать для того, чтобы сдерживать курс. К сожалению, этого не было сделано раньше, можно было, наверное, это раньше сделать. Но, тем не менее, какие-то административные меры, как-то ограничения по открытой длинной валютной позиции или там по нормативам каким-то, они будут ужесточаться, и это поможет курс вернуть а, ниже 14, а возможно и хотелось бы очень ниже 13. Потому что 14 и выше, это, отвечая на ваш вопрос, это курс, который на самом деле для нашей экономики не очень приятен, особенно для банковской системы, потому что очень у многих банков появляются дополнительные обязательства для по соблюдению нормативов собственного капитала. Это означает какие-то дополнительные вливания в капитал, а банки на сегодня не думают, что способны или хотят это делать. Плюс, понятно, экспортерам может быть это и выгодно, но тоже есть свой предел прочности у всей экономики, поэтому Я не думаю, що 14 і вище це курс, який на сьогодні відвідає національним. Ну, до речі, прем'єр-міністр, уч... учора заявив про те, що українська економіка витримає курс не вище 12 гривень за долар. А, на вашу думку, які прогнози, в який коридор можна повернути курс долара при грамотній правильній політиці Нацбанку? І ми очікуємо власне на отримання чергового валютного э, підтримки э, міжнародним валютним фондом і Світовим банком України? Так, да, дійсно э, завтра. состоится заседание в МВФ, на котором будет рассматриваться вопрос Украины. И все ожидают положительного решения. И в случае этого положительного решения Украина уже на следующей неделе может получить 2 миллиарда долларов транша, полтора от МВФ и полмиллиарда от Мирового банка. Вот, с точки зрения коридора на сегодня наиболее приемлемым, который можно в достаточно короткие сроки достичь, называется коридор 12,5-13. Uh, я думаю, что это достаточно uh, реальные оценки. То есть та сумма, яко, по сути, поддержка Международным валютным фондом Украины. Піде на скажімо так, стабілізацію курсу валют на те, щоб підвищити гривну, зміцнити її, так але на якийсь короткий період. А якщо розглядати довгу перспективу, наскільки ми можемо понизити курс валют, курс долара ну, по відношенню до гривень, Нужно розуміти, що ті гроші, які ми отримуємо від мірового банку, частина з mm них, -hmm. звісно потрапить в резерви Нацбанку. Це улучшає макроекономічні показатели. Но с точки зрения траты этих денег для прямой траты на межбанки для поддержки валютного курса, то они не могут в больших объемах использоваться. Поэтому мы не можем говорить о том, что получив эти деньги, мы потратим их на межбанки и стабилизируем курс. Этого не произошло с предыдущим траншем, и этого не будет со следующим траншем. Просто, во-первых, макроэкономические показатели улучшаются с точки зрения увеличения резервов, плюс очередной транш МВФ показывает внешним партнерам частным партнерам, инвесторам Украины, что э, Украина является надежным партнером и с ним можно работать мировому сообществу. Но э, то, что мы видим, баланс спроса и предложения на сегодня, он очень сильно искривлен, искривлен по нескольким причинам внутри Украины. Во-первых, многие экспортеры, которые э, продают свою продукцию за рубежом, они, как правило, имеют иностранных трейдеров, через которые эти продажи происходят. И поэтому фактически валютная выручка частично остается на этих трейдерах и не заводится в Украину, потому что очень многие не понимают, что будет происходить дальше из-за военных действий на востоке Украины. А, а с другой стороны, это то, о чем вчера заявлял Национальный банк, что целый ряд банков выводят валюту по фиктивным экспортно-импортным операциям. Понятно, что это дело правоохранительных органов, доказывать и следить за этим всем, но тем не менее, я думаю, что доля правды в этом есть, и есть часть э, компаний, бизнесменов, которые, наверное, опасаются ситуации внутри Украины и пытаются вывести свои капиталы за рубеж. Таким Какой образом... Зараз, будет политика державы, власне, уряду в такие ситуации для того, чтобы а, ну, Во-первых, нужно заставить завести валютную выручку в Украину ты не заставишь. Это можно делать только путем прозрачной, последовательной политики э, в отношении э, резидентов Украины. А по поводу вывода денег, ну, здесь нужно просто очень качественно работать правоохранительным органам, чтобы пресекать такие попытки. Но в целом, э, конечно же, вот ситуация и военные действия на востоке Украины, они очень негативно влияют на на валютный рынок, именно потому, что часть валютной выручки не заходит и выходит то, что не должно было бы выходить в нормальных условиях. Поэтому очень важно стабилизировать ситуацию на Востоке, но здесь очень тяжело предсказывать, что будет. И Гонтарьева об этом и говорила, что закончится война на Востоке, с валютным курсом все будет очень хорошо сразу. Ну і сьогодні дехто із політиків, зокрема ті заявляє про те, що влада загралась у валютну лібералізацію. Можливо, ми сьогодні говоримо про те, що курс такий плаваючий, все ж таки курс валют. Можливо, його потрібно стримувати. Тоді, якщо так, то за рахунок чого? Адже да. минула влада, попередня Януковича стримувала його. Да На наймі, люди хочуть бачити стабільний курс, а не 14 гривень за долар. Да, с одной стороны это правда, но с другой стороны, когда ты три или четыре года искусственным способом сдерживаешь курс на одном уровне, то накапливается дисбаланс, который потом вливается в скачкообразные вот такие с 8 на 12 да, прыжки, когда там с 2 на 5 был прыжок, да, с 5 на 8 был прыжок. Это прыжки, которые очень вредны для экономики. Поэтому прогнозируемость курса, который постоянно более-менее отвечает реальным экономическим показателям, это правильно и более полезно для нормальной рыночной экономики. Другое дело, что, например, то, о чем заявляют, что нужно более, менее либерально сейчас подходить к курсу, может быть это так, но это предмет, опять же, переговоров, в том числе с МВФ, потому что наше правительство заключило договор и взяло на себя определенные обязательства перед МВФ а на соблюдение каких-то норм и правил поведения. И то, что мы видим сейчас, правительство старается, в отличие от предыдущих правительств, да, правительство делает то, что обещает, и это важно. Поэтому, если мы хотим поменять правила игры, об этом нужно сначала договориться, а потом их менять. Если говорить про правила игры и удастся договориться, власне, какие пункты должна воевать для себя Украина с Международным валютным фондом? Ну, опять же, можно говорить о том, что самый простой способ – это прямое участие Насбанка на валютном рынке и интервенции его. Да? Но, с другой стороны, нужно понимать, что резервы Насбанка не бесконечны. И если Нацбанк начнет откровенно и постоянно делать интервенции, то это может привести к сокращению валютных резервов Нацбанка, что, опять же, ухудшит, ухудшит макроэкономические показатели. Поэтому здесь должен быть очень… Очень такой тонкий баланс между административными и рыночными методами. И сейчас Насбанк собирается более административными методами действовать именно потому, что рыночные методы сейчас не очень актуальны. В свете вот нашей ситуации на Востоке, в свете вообще ситуации на валютном рынке, о чем я раньше говорил, что часть выручки не заходит, излишние вы... Злішні виход валюти, ми видим, не должно бути в нормальній ситуації. Ну якщо ми говоримо про макроекономічні показники, от, наприклад, на курсі валют, о, сьогодні, якщо під, підвищується о, курс долара, виграють власне експортери, які я розумію. Сьогодні дехто говорить із експертів, що потрібно скажем так знижувати о, закупку імпортної продукції, власне якою Україна розраховується також валютою. Угу. Ну действительно, но импортная продукция она регулируется внутренним рынком. И нужно понимать, что чем а, сильнее курс меняется, тем меньше доходы у населения да, и поэтому в отношении к ценам за рубежом. То есть цена за рубежом зафиксированы в валюте, в гривнах зарплата осталась вроде та же, но в долларах это получается меньше, соответственно, паритетная покупательная способность гривны по отношению к иностранным товарам, она падает, и поэтому уже автоматически у нас меньше спрос на импортные товары получается. А это, власне, от курс валют, девальвация гривны вплывая на а, кількість депозитов? сегодня, чьи есть среди паника, чи бежать люди Ну на банки сегодня, на души? сегодня особо не замечено паники среди населения. Э, было вот две волны э, такой сильной девальвации, в результате которой очень сильно люди пострадали, которые имели валютные кредиты. Да? Количество людей, которые остались с валютными кредитами, во-первых, уменьшилось, во-вторых, э, вот спрос со стороны этих людей на погашение валютных кредитов, он раньше очень сильно влиял тоже на валютный баланс. На сегодня это уже не так сильно заметно, потому что в результате двух волн часть людей погасила кредиты, часть людей конвертировала валюты, кредиты в гривневые. Хотя, конечно, на сегодня еще остается значительная часть людей, которые говорят о том, что у нас проблемы, потому что опять скакнул доллар. No да, это действительно так. Люди просто не захотели конвертировать свои валютные кредиты в гривневые. Но это не влияет особо на депозитную массу. То есть депозиты у нас на сегодня не наблюдается оттока депозитов, и с этой точки зрения у нас пока что все хорошо. Что, что вы, вы радовали украинцев в такие ситуации, когда курс взрастает? Р... Как вести себя? Ну, на сегодня, вот в той ситуации, в которой он растет, я бы советовал, конечно же, не паниковать, потому что э, я считаю, что тот курс, который мы наблюдали в начале этой недели, в конце прошлой недели, это курс экономически необоснованный, и есть четкое, четкие сигналы от власти, что власть считает тоже этот курс необоснованным и собирается его каким-то образом стабилизировать на более низких уровнях. Поэтому на сегодня я бы не советовал бежать в обменку и что-то покупать, а просто набраться терпения и подождать. Ну вот за, за таких умов властная, э, скажем так, в депозиты выгодную инвестицию для украинцев? Гривневые депозита. Так. Ну, на сегодня, например, депозит можно положить под 20% годовых. Это мы говорим о том, что если, например, мы берем курс 14, да, то для того, чтобы гривна не обесценилась через год по отношению к доллару, через год доллар должен быть не выше, чем там 17 с копейками. Но 17 это очень большой курс, который вряд ли экономика Украины выдержит. Поэтому я бы сказал, что э, класть депозиты в гривнах под такой процент на сегодня это выгодное занятие. Ну, а взагалі люди, які е, свого часу взяли кредитні е, кредити саме у валюті. Е, що бути в такому, як бути в такому випадку, оскільки вже під Нацбанком вони часто влаштовують акції протесту, е, якось має держава реагувати на це, підтримати таких людей? Ну, це дуже тонкий і спорний питання, тому що людей ніхто не заставляв, во-первых, брати. кредиты, особенно в долларах. Во-вторых, им много раз предлагали их конвертировать. Понятно, что процентные ставки в гривнах намного выше, чем процентные ставки в долларах по кредитам. Поэтому люди не хотели этого делать. Но на сегодня, например, я не думаю, что имеет смысл там, прямо бежать и сегодня там, по курсу 14 конвертировать долларовые кредиты в гривны, потому что это будет прямые убытки, это невыгодно. Я бы этим людям все-таки посоветовал набраться терпения. И мы, я уверен, в ближайшее время увидим некоторую стабилизацию курса э, в районе 13 или даже ниже. Вот. А с точки зрения э, пикетов под Насбанком, может быть, это что-то и даст. Но опять же, это, это решение власти, что делать с населением, у которого долларовые кредиты в гривнах. Но если, например, власть примет решение, что нужно конвертировать по курсу 8, например, да, Нужно понимать, что от этого, да, население поддержано, но фактически проблемы населения, государством в этом случае будут переложены на плечи частных коммерческих банков, потому что банки несут тогда в этом случае потери, и тогда государство должно решить, а как же банкам компенсировать эти потери. То есть это очень такой многогранная проблема, с которой вот нельзя ее на с плеча рубить. Дуже вам дякую, глядачам. Нагадаю, що Андрій Золотухін, експерт з економічних питань, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.